Поздравляю с наступившим 2024 годом Вадима Тульчук и Анну Иванову. Анечке желаю нервов побольше, а Вадиму терпения и тоже нервов, и зарплату побольше, чтобы в доте было много мир и всегда выигрывал все катки. И вот этот кадр. Остаток слов и без эмоций, иду по городу на ощупь. Ты не думай, крошка, я завис немножко, зависаю на подъездах, лестничных клетках и прочих дымя, не думая, глазами красными взглянешь на меня, и что подумая, кто я? Ну да, без тебя. И поставил тропу позади себя. Я знаю лишь толк, отпустив себя. Не жаль ни тебя, ни меня. И толковать не стоит. Просто уйду и замолчи. Нет меня, нет меня. Раз, два. И не любя на виражах, держа себе чувство вины, я уходил и от реальности в сны. Братан, давай посидим. Давай подыми, давай поговорим на виражах. Держать себе чувство вины. Я уходил от реальности в сны. Братан, давай посидим. Давай подымим. Давай поговорим. Я помню тот день, ту ночь, в которую не смог тебе уже помочь. Под обманом все, что два сделал трёп. Сказать тебе я не мог. Я тысячу слов готов перевернуть, мой друг, чтобы тебя проник в этот гребаный звук. И не думай говорить, что тебя не любил. Все было подруга, все остыло. Наши реки не слиты, мы с бетом пропитаны, дороги забиты, тропы сбиты. Из тех, кто сдвинул меня на пути к небесам, и я вернулся, чтобы раздолбать саунд. Люблю обман и мысли в туман, негатив. Теперь от огня город спит, и небом затянут дымом. Все, что я считаю, три, и полетим на виражах, держать себе чувство вины. Я уходил от реальности и сны. Братан, давай посидим, давай подымим, давай поговорим на виражах, держать себе чувство вины. Я уходил от реальности и сны. Братан, давай посидим, давай подымим, давай поговорим на виражах, держать себе чувство вины. Я уходил от реальности и сны. Братан, давай посидим, давай подымим, давай поговорим на виражах, держать себе чувство вины. Я уходил от реальности и сны. Братан, давай посидим, давай подымим, давай поговорим.